Ребята, витаю на канале. Сегодня попробуем выставить зажигание, запаливание на мотороллер электрон. Извиняюсь за освещение. Просто свет вырубали. Что пишется в мануале? выставлю. Блять. Вот книжка. Поверните основание генератора так, чтобы правая грань выступа полюса маховика Ось. Маховик. получается правая грань вот она нижняя находилась в одной плоскости с левой гранью правого полюса датчика это мрак. Правый полюс, левый полюс. В одной плоскости с правой гранью. Ось она права грань. Права грань правого полюса датчика. За цим. Сейчас будем разбираться. на рисунку намалевано внизу. А, с левой гранью. Бля, задолбало она. С левой гранью, бля. Ну сейчас. Сейчас нибудь Так, для начала поставим катушку. Тут есть метка усвена. Есть метка тут. Мы попробуем составить, сопоставить, а потом поднимемся по мертвой точке, как оно выставляется. я хотел поставить CDI зажигание попробовать но это надо планшай будет изготавливать пока сделаем так как оно есть искру оно все равно дает нормально так как с завода оно должно быть будут эксперименты якщо будут так в общем составляем сопоставляем эти грани пока для начала и закручиваем болтики сами. Тут его, конечно, можно регулировать через окна, но ну, я думаю, что так будет сложновато, попробуй попади в тишь же болеть болты. не работаю. Так, закручуємо цей. Так, сейчас ще точно виставлю. ну вроде бы стало так теперь выставляем ставим маховик маховик надо посадить на шпонку Тут тоже надо попасть так попал. Ну пока, то в принципе можно закрутить легенько Маленько закрутили. Тепер будемо вставляти верхню мертвоточку, опускати вниз і дивитися, де в нас виходить цей датчик. Так, піднімаємося вверх. Ось верхня мертва точка. Так, ставимо по нулям. И опускаем вниз. Один, два, три. И тут застряв вдруг. Ну, три. Так. Сейчас я вытащу отцы. Отверткой проверю верхнюю мертвую точку. Потому что можно ошибиться. Так. Все, верхняя мертвая точка стоит. Закручиваем прибор. Назад. Бля, шо ж ты. Против часовой стрелки. Раз, два, три, и надо три с половиной. Ну вот оно стало. Ну, как бачим у нас. Датчику, от таке положення, і це все неправильно. У нас стоїть дуже-дуже познє зажигання, прямо дуже познє еще раз проверяю вверх так против часовой 1 2 3 3 5 она должно составлять нижняя грань полюса датчика. Вот это а нижняя грань. Ось, а так она должна стоять. С левой верхней. Вот. Так, ну что получается? Надо снимать. Хотя, конечно, можно не снимать. Попробуем сейчас отвертка его. Раскрутить. Может, удастся. Чтобы уже его не демонтировать. Не хотелось бы. Вятки там ароматнейшие окна. Так, сейчас будем делать по-новой. Так, пропадаем. Назад. Раз, два. Три. Три з половиною. Три з половиною, там навіть три з половиною, чотири. Так, тепер припадемаємо ще. Дивимося цей рисунок. надеемся рисунок, значит верхняя грань с левой ось, вот так кстати, тут еще зазор должен быть 0,6 но у меня нема. стандартный набор, только 0,5 ну, в принципе, да принципе. Так, что-то че у нас? Попадая, я чини. Верхняя грань. О, блядь, вот это мозаика. Верхняя грань. Правая грань. Ну, бляха-муха. Я ни хера не пойму, блядь. написано. Полюс датчика правый 4. Освен. А это выступ Маховика. Правая грань, де у нас правая грань? Хуязна? С якої ж сторони дивиться. Ну, будем, короче, так как она на картинке, так и будем. Правая грань с левой. То есть правая грань с левой. Все. Зажимаю Де акуратно, щоб не повредить катушки, може ну, все таке все в хрень собача. вожучий маховик. Я просто сейчас задачу не ставлю с зажиганием. заниматься. Мне надо двигатель завести, посмотреть, чем он будет работать или нет. Так, тут у нас совмещается провода. Так, провода, что у нас тут. Вот так зеленый до зеленого красный до красного так остается белый вот тут белый до белого но это не, не точно и желтый до желтого Ні, ну покаже. Буде вона чи не буде. Так. Значить, я зажав. Перепровіряю. 0 назад 1 2 3 и 5 3 и 5 а тут вообще уже выскочила кто знает куда еще раз 1 разок. Так. Два, три. Ну, там оно и три, пять, и три, три, пять, четыре. Получается. Примерно так. Так, хорошо. Сейчас после цих установок я сейчас попробую буркнуть насчет искры Будова ночинии. Проверяем искру. Видно, да? Есть. Есть искра. Самок. Вот такая сегодня у нас на сьогодні відосик получився Кому понравилось ставте лайк. До нових зустрічів. Практика покаже. Заведеться, не заведеться. В общем як то так.